Знаешь, почему собака всегда радуется, когда ты приходишь домой? Потому что для нее ты – весь мир. Не друг, не хозяин, а вселенная. Она не помнит, что ты был зол утром, не держит обиду за вчера. Она просто ждала, смотрела в дверь, слышала каждый шорох. И как только ты вернулся, для нее снова все стало правильно. Собаки не спрашивают, как прошел твой день. Они просто делают его лучше. Это единственное существо, которое будет любить тебя больше, чем себя. Береги ее, не кричи, не злись, не отталкивай. Потому что пока весь мир требует от тебя всего, она просто любит.